белым-бело. Новый год стучит в окно. Будем мы его встречать, ну а старый провожать. Работа работы, но как мы без вас? Вы стимул для нас. Каждый день, каждый час. Подводим черту и отметим, что видим такой результат. Ваш вклад в наше дело увесист. Вы наша находка. Наш вклад. Спасибо за помощь и дружбу, за все обязательства в срок. И опыт и знания ваши помогут нам мчаться вперед. Мы славим партнеров сегодня, что были вы с нами весь год. Планируем с вами и дальше достигнуть мы новых высот. Форд от души поздравляет. Забудем тревоги, тоску. Желаем здоровья и счастья, мира в новом году. Пусть год будет щедрым на прибыль, клиенты идут пусть толпой. Пусть будут они не сварливы, не требуют скидки большой. И дома все будет спокойно, вас радостно будут встречать родные и близкие люди. Чего же еще пожелать? Еще раз мы скажем спасибо. Попало опять. Поставим салаты красиво. И кролика будем встречать. С Новым годом! Ура!